Сегодня многие отвергают Библию. Но если люди не верят свидетельствам очевидцев, учившихся у самого Христа, тогда камни будут вопить им. Последние столетия буквально возопили камни. Столько сделано археологических открытий, столько сделано находок в последнее время, которые просто вопиют о том, что Божье Слово оно является реальностью. И это исполнение Слова Божьего, слава Иисусу Христу. И я начала искать и смотреть, что же раскопали археологи. Смотрела и удивлялась, как делали раскопки. И буквально с Библией в руках делали открытие. Вау, да на земле такое было оружие, что нам даже и не снилось. Да на земле уже раньше были летательные аппараты. Да на земле была такая цивилизация, да такое строительство было вообще, что мы даже понятия не имеем, как этот камень с места сдвинуть, не говоря его уже, как обработать. Находят города, которые 2000 там, метров на горе, три 3000 метров. Можете представить, да, и там эти города построены из камней. Туда пройти нельзя, а как туда эти многотонные камни поднять?